Здравствуйте, дорогие друзья! Ассаламу алейкум! Ура, ура, ура! Наконец-то я победил эту проблему. На морозе стойка стучит. Сейчас покажу вам амортизатор, пока он не нагрелся. Стоп. Видите, иней все вот покрыто. У нас минус 33 градуса, слава богу. Так, поехали. Слышите, да, как стучит? Во. Давай. Во. Все, спасибо, сейчас переставь амортизатор другой. Короче говоря, я долго боролся. Оказывается, это причина именно в амортизаторе. А меня, видите, в тупик закинула та ситуация, которая в Самаре, значит, ставили новый амортизатор на машину трижды. Меняли у официалов, все равно это стук остался. Это действительно конструктивная особенность. Я его нашел, победил. Слава богу, что у нас морозов достаточно, 33 градуса. Я долго ждал этих морозов. Так что поздравляйте меня. Сейчас покажу амортизатор, который я вчера ночью до утра остался, там, в общем, его доработал. Вот, и черт побери, вот если даже этот амортизатор, который вам продемонстрировали, минут 15 постоит в боксе, никакого стука нету. А на морозе свыше 20 градусов, либо у всех по-разному, свыше 15 градусов, значит, это стук появляется. И если поставить машину в теплый гараж или погодные условия там, минус 10 или там, в общем, не сильно холода, она перестает стучать. В итоге я нашел эту причину, я лучший. Это не то, что некоторые люди берут из кучи стоек, амортизатор поставили на машину, они уже понимают, кому я кидаю камень в огород. Ребята, это не найденная причина у вас чисто случайность, а у меня найдена причина. Сейчас покажу амортизатор, который доработан также мною, мой же амортизатор. И он стучать не будет. Вот Женя сейчас устанавливает его. Вот показываю. Вот. Сейчас все притянется, это дело. Вот. И никакого стука нету. Тоже 2 часа она простояла на морозе. Сейчас он притянет это все дело. Я очень счастлив, что причину нашел. Вот. Сейчас покажем вам. АДС тоже подключи, пожалуйста. Делается это в ускоренном варианте, чтобы амортизатор не нагрелся. Поехали. Вот, пожалуйста, стоп же. Видите, тоже иней покрылось, все по чесноку. Вот мой амортизатор, видите, да? Все, поехали. Никакого стука. Ха-ха, ура, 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 ура. Держи 5 жеков. Поздоровайся. Всем привет, всем хорошего дня. Вот. У нас сегодня день очень хороший. Вот, так что с этим человеком совместно, естественно, мы еле-еле нашли, долго боролись. Так что отправляйте свои амортизаторы, тех, у кого имеется такая проблема, вам поможет только компания Vuga Engineering. Теперь она у меня официальная, я плачу налоги, никаких проблем. Вот, что могу еще сказать? Я очень счастлив, я очень радостный, не знаю, И для вас, клиентов, наверное, тоже такое событие это. Что наконец-то кто-то хоть нашел эту причину. Сразу скажу мастерам, вот вам, вы не найдете, даже разобрав мой амортизатор, потому что это такая причина, что если мой амортизатор разберете по винтикам полностью, вы не увидите эту причину. Это действительно конструктивная особенность у этих амортизаторов, оказывается. Вот, то есть люди ставили абсолютно совершенно новые амортизаторы, все равно стук был то именно в холода. Так что вот, заранее извиняюсь, я никому об этом не расскажу, не покажу, не просите, не звоните, не пишите. Вот, хайте меня, ставьте дизлайки, мне без разницы, потому что я семейный человек, у меня жена меня ночами ждала, она понимала, конечно, у меня, слава богу, такая красивая, жена с пониманием, ко всему относится, она знает, что для меня это очень серьезно, это моя жизнь. Вот, в итоге я нашел эту причину. Я лучший, и, как я ранее говорил, что я самый лучший амортизаторщик в мире. Вот. Если официалы не могут найти, а я нашел эту причину. Так что, ребята, давайте высылайте свои амортизаторы. Вот. И с удовольствием я вам починю. Вот. Мастерам не беспокоиться, я вам все равно не расскажу, еще раз повторяюсь. Извините, заранее говорю. Вот. И повторяюсь, ребята мои друзья, вы знаете, кто... Вами причина не найдена. Также случайно взяли амортизатор, другой, в моем суде то же самое было,
Мы думали, что это не в амортизаторе, все такое, но в итоге оказывается это в амортизаторе. Я же вам показал стучащий амортизатор и не стучащий амортизатор. Так что подписывайтесь на мой канал, ставьте самый жирный лайк. С вами был Вуга Инженеринг. Вуга Саулон. До свидания, до новых встреч, всем здоровья, счастья, улыбок, радости, как я вот сегодня радостный такой. Пока-пока, до новых встреч.